Александр Мазин. Костер для инквизитора. Читает Гусарова Ольга. В этой стране только мертвые сраму не имут. В этой стране только мертвым дано говорить. В этой стране на развалинах Третьего Рима только и свету, что спать да молитву творить. В этой стране, где свобода не больше, чем право, сесть наугад в переполненный грязный вагон и, затаясь, наблюдать, как меняет держава лики вождей на полотнах бесовских икон. В этой стране никому и никто не подвластен, данностью свыше почти не осталось живых. В этой стране, где уверенность в будущем, счастье лишь у юродивых, Бог не оставит своих. Здесь, на объездах истории, жирные монстры прут из земли, как поганки под теплым дождем. Серое делают белым, а белое — черным. В этой стране, но другой мы себе не найдем. Часть первая. Вошь. Каждый из нашего рода был отмечен благодатью мудрости и одарен умением добиваться высот профессионализма в любом деле. Какая радость использовать эти качества во благо. Миямото Мусаси. Книга 5 колец. В Соединенных Штатах есть два важнейших института, использующие профессиональных убийц – армия и мафия. Серебряный головной обруч испещряли крохотные фигурки, но чьи – не разглядеть. Обруч темно-серый, потому волосы двойника казались желтыми. Или это от костра? Тень мелькнула над головой. Шорох, дуновение, скрип. Большая птица опустилась на длинную ветку. Огромные глаза, перья, как настороженные уши. Сова. Или филин. Двойник не обращал на птицу внимания, и все-таки в ее появлении чувствовалась неслучайность. «Соглядатый», — подумал Андрей. Откуда эта мысль? Бес ее знает. Двойник вполголоса напевал что-то, не разобрать слов. Ласковин кашлянул. Не то чтобы ему было неуютно, наоборот, но... — Что, братко? — спросил двойник, поднимая голову. — Заскучал. Тяжелые серьги у него в ушах закачались. Не в такт. — Хочешь слово мое услышать? Не обидишься? — Там видно будет, — уклончиво ответил Андрей. Серая жирная сова глядела, не мигая, в каждом зрачке по крохотному костру. В темноте застонал, завозился связанный оборотень. Двойник цыкнул. Оборотень притих. — Слабый ты, — сказал двойник. — Власть твоя, а ты ее бегаешь. Боишься? — Не хочу. — Не хочешь, — повторил двойник, затем с укоризной. — Ты миру ограда, владыка, опятишься, будто отрок несмышленый. В жесткой бороде зеленые травинки. — Где дружина твоя? Разбежалась, пришлым служит, разбой чинит, а ты — не хочу. — Легко говорить, возьми, — проворчал Андрей. — А как? Да и не власть у нас, а блуд публичный. Тебе не понять. Двойник некоторое время молчал, полировал короткий, выгнутый серпом нож кусочком кожи. Сова на ветке переступила с ноги на ногу. Затем поднял глаза. В каждом желтое пламя. Выговорил будто с трудом. — Хочешь? Помогу. — Помоги, — согласился Андрей. Он не верил. Двойник встал, подошел к оборотню. Тот загодя заскулил, но человек не стал его бить.
Сунул руку в спутанную гриву, покопался. «Гляди», — сказал он Ласковину. «Вошь». «И что?» Ласковин поглядел на мелкое насекомое без малейшего интереса. «В этом кровососе кровь нелюди», — сказал двойник. «Черная кровь. Этот вошь твой союзник, братко. Служит тебе сам не ведая». «Ну и что с того?» — проворчал Андрей. «Ты мне не притчи рассказывай. Прямо ответь, поможешь или нет». Двойник вздохнул, потемнел лицом. Рот, наполовину спрятанный под пшеничными усами, скривился, как от внутренней боли. «Добро», — проговорил он тихо, — «помогу. Только и ты не забудь». «Что?» — спросил Ласковин. Двойник раздавил насекомое и вытер пальцы о штанину. «Прощай», — сказал он. Сова упала с ветки, беззвучно подхватилась на крылья и канула в темноту. И Андрей проснулся. Глава 1. У станции метро Нарвская, на углу, где нужно быть немножко камикадзе, чтобы прорваться сквозь поток машин, стоит киоск. В киоске этом обычно продают разную горячую мелочь, вроде сосисок и чая. Но не в данный момент, потому что в данный момент у киоска топтались двое мелкостриженных молодых людей. Вернее, топтался один, а второй, просунув голову в окошко, что-то бубнил на матных тонах. Прохожие, возжаждавшие покушать, глянув на кожаную спину второго и недружелюбную физиономию первого, покойно дрейфовали мимо. Но не все. Рослый, сутуловатый мужик в брезентовой робе и таких же штанах, заправленных в резиновые сапоги, остановился в паре шагов. Лицо мужика украшали грязевые разводы, а голову засаленный подшлемник преклонных лет. Еще следует сказать, что запах от мужика исходил очень характерный. Дерьмецом тянуло. Посему прохожие огибали его с большой аккуратностью. Но сам мужик к запаху, вероятно, претерпелся, а поскольку живой человек, то желал сосисок с кетчупом, ну или бутерброд с сыром, или просто горячего чаю, вполне уместного в осеннее время. От нечего делать человек в брезентухе прислушивался к разговору. Беседа велась вполголоса, но назвать ее приятной было трудно. «Ты, сучка!» — проникновенно говорил обладатель кожаной спины молоденькой продавщицы. «Ты, бля, открой дверь, бля, или я сам открою. Неясно, бля? Что неясно?» Ответ девушке услышать снаружи было невозможно. Но, по всей видимости, открыть дверь она отказывалась, потому что реплики мелкостриженного повторялись с удивительным однообразием. Мужик в брезентухе вздохнул. Видно, понял. Это надолго. А кушать хочется. Второй молодой человек оглянулся. Милиционеры, обычно маячившие у входа в метро, куда-то запропастились. Парень решительно обогнул киоск и рванул дверь. Еще раз, так что киоск содрогнулся. Мужик в робе подошел к разговорчивому молодцу и похлопал по кожаной спине. Молодец дернулся, вынырнул из окошка. Видно было, испугался. Однако, обнаружив всего лишь алкаша-пролетария, сразу успокоился. «Чё надо?» – буркнул он. Напарник его оставил в покое дверь и подступил сбоку. И тут же отступил. Запашок. Мужик в робе с наивностью простого человека взирал на поросшее светлой щетиной прыщавое лицо первого молодца. Молодец глядел на пролетария с нескрываемой брезгливостью. Вонючее грязное животное. Мужик засунул руки в бездонные карманы брезентухи, и несоразмерно длинные рукава собрались гармошками. «Мне бы покушать», — сказал пролетарий. Молодцы переглянулись. «О, мудак, покушать». Первый парень распахнул куртку. За поясом у него торчал пистолет. Газовый. «Ну все, придурок», — начал молодец, вытягивая пистолет из ремня. Пролетарий отступил на шаг и быстро выдернул из кармана неожиданно удлинившуюся правую руку.
Тугой хлопок полностью потерялся в лязге огибающего кольцо трамвая. Конец ознакомительного фрагмента. Полную версию аудиокниги можно приобрести, перейдя по ссылке в описании.